Можете ще повчити інших, як любити Україну треба і як треба за нею боротися, в тому числі і в дуже непростих умовах окупованої території. Я повністю вітаю ту місію, з якою ви зараз відправляєтесь за кордон, для того, щоб всі мали можливість почути правду з першого, джерела, як протидія російській пропаганді, російській гібридній війні, яка на жаль, стає все більш і більш ефективною в світі. І на жаль, я вимушений визнати, стає ефективною і в Україні. Хочу сказати і попрошу, щоб ви передали нашим побратимам. Ми не здаємося, ми продовжуємо боротьбу. Ми рішуче налаштовані на перемогу. Дуже дякую вам, Петро Алексейович. Хочу поблагодарити Ахтема, що організацій. Эту встречу и вас, так, что выделили мне время. Ну, вы у нас, как вам сказать, лучше нашей надежды с тем, с кем я общаюсь, и чисто мое личное мнение. Честно возлагаю надежду, и хочется на это надеяться, чтобы Европейская Солидарность была, как вам сказать, тем координатором всего вот этого движения партии Большинство. Честно, дай Бог, хочу вот этого от всей души. Потому что то, что, к сожалению, слепцы, то, что происходило, и ваши трудные моменты, когда была разруха такая, поставить армию на самый хороший уровень, который уничтожали. Жалко, что не заметили те слепцы. У нас по сегодняшний день чистая надежда на вас, Петр Алексеевич. Да, вам. Спасибо, вы... здоровья. Прошу, Спасибо, что они ушли с тяжелого друзьям. пути. Так. Самое главное, вот это я хотел сказать еще. Просто при эмоции, когда вот видишь такого человека, приятно общаться, один из первых, которого ты хватил, пришел среди этих тараканов. Был там. Это 14 год. Да, я помню. А я вы там были. Я считаю, что тогда крымские татары mm -hmm. мне жизнь спасли потому что да потому что были рядом, да было непросто, Да было страшно. Да рядом со мной в четырех метрах был тогда и Гиркин, который и все эти негодяи, которые тогда но мы их не боялись, мы на своей земле. И очень важно, чтобы мы показали, что мы не то что не сломались а, мы сломали хребет путинскому проекту Новороссии.